Сбылась моя давняя мечта. Раздобыл я саженец оливы европейской. Саженец, правда, в ужасном состоянии. По-моему, его всеми силами хотели убить, но так и не смогли. Оливу европейскую, вообще говоря, убить сложно. Хотя, наверное, можно. У нее засохшие веточки, у нее почерневшие листья, много листьев опавших, повреждены верхушечные почки. И вообще, мне кажется, она неправильно посажена. Мне кажется, у нее заглублена корневая шейка. В общем, я сейчас буду ее пересаживать, ну и рассказывать про оливу европейскую. Почему же я так хотел иметь оливу европейскую? Дело в том, что для меня это очень важная часть любимого мной южного средиземноморского ландшафта, средиземноморского пейзажа. Сейчас я ее вытащу первым делом и осмотрю состояние ее корней. Ну, прямо скажем, не очень радует. Очень много черных. Вполне возможно, что ее переливали. Ну ничего, я приготовил новый горшок, чуть большего размера. И сейчас ее посажу. Итак, берем горшок. Что нам еще понадобится? Ну, я предпочитаю делать такую грязную работу в перчатках. Надеваем перчатки. И берем грунт. Я беру грунт покупной. Вот он, универсальный грунт. У него кислотность pH 6,5. Что это значит? Это значит, что почва нейтральная. Для оливки подойдет нейтральная почва, либо даже слабощелочная. Она не любит слабокислых почв. Она не любит кислых почв тем более. Поэтому либо нейтральная, либо слабощелочная. Почва обязательно должна быть рыхлая, пористая, хорошо дренирована, чтобы влага ни в коем случае возле корней не застаивалась. Оливка ни в коем случае не любит переливов, не любит застоя воды. Вот тогда как раз она может погибнуть. Так ее можно убить. Здесь в этой смеси почвенной очень много вермикулита, который как раз и придает вот эту вот рыхлость. Питательность в принципе оливке не нужна. Вот когда вы смотрите где-то по южным ландшафтам ездите, по южным странам, там, я не знаю, Испания, Италия, Греция, обратите внимание, как растут оливки. Они растут на совершенно сухой, бедной, какой-то пыльной, каменистой почве. В принципе, я говорю, ей питательность не нужна. Итак, насыпали на дно нашу новую землю, немножко расправили корешки, хотя корни не переросшие, нету тут каких-то накрученных спиралей из корней. И обязательно немножко расчистим вверх. Вот я говорю, она, по-моему, посажена неправильно. Она посажена с заглублением корневой шейки. Возможно, поэтому и были все вот эти проблемы с ней. Усыхание ветвей, почернение листьев. Кстати, почернение листьев как раз говорит о том, что, скорее всего, слишком много поливов было. Либо почва застаивалась. Умножаем корневую шейку до первых корешков, которые появятся там внизу. Вот они появились. И вот так мы на таком уровне ее должны посадить. Видите, сколько я земли снял, чтобы обнаружить вот эту корневую шейку. Вот она. Теперь мы эту землю можем сюда вернуть в контейнер. Немножко его уплотняем. Ставим саженец в контейнер. И теперь вот это пустое пространство, контейнер я больше взял, чем был, мы досыпаем землей. Этой нашей покупной. Тщательно ее там в это пространство набивая. Вот такие молодые оливки, когда вы будете их у себя выращивать, рекомендуется раз в год пересаживать в контейнер немного большего размера. Так делают первые 3, 4, 5 лет. Затем пересадки можно делать уже реже. Опять же, вспоминая все эти южные пейзажи, где растут оливковые деревья, что оливке еще нужно? Что первое, что бросается в глаза? Это, конечно, обилие солнца. Да, солнце она любит, поэтому выращивать ее, если будете, выращивать нужно на полном свету, на открытом месте. Как я сказал, почва сухая, поливы с оливками нужно проводить очень аккуратно.
Поливать ее нужно, нельзя совсем бросить, чтобы она засохла. Поливать нужно, но очень умеренно. Полили, дайте подсохнуть почве, потом в следующий раз поливайте. Тут нельзя сказать один раз в неделю, один раз в 10 дней, один раз в 5 дней. Все зависит от вашего климата, от размера контейнера, от температуры окружающей среды. В общем, держите это все под контролем. Для этого есть палец, опускаете палец в почву и щупаете, влажная она или уже сухая и пора поливать. Ну и вот сейчас, когда мы пересадили, конечно, обязательно полейте. Этот полив нужен не для оливки, этот полив нужен для того, чтобы почва, которую мы насыпали, новую сюда, чтобы она плотно прилегла к корням. Чтобы не было никаких пустот, воздушных пузырей. Ну вот, грязную часть работы мы сделали, пересадили, полили. В принципе, все. Нет, еще не все. Давайте возьмем секатор и пообрезаем вот эти все сухие веточки. Они нам не нужны. Они портят картину. И вот когда у вас появился такой саженец, вы его пересадили, если это нужно, сразу примите решение, как вы его будете выращивать. Я имею в виду, какую форму вы хотите, чтобы он имел. Часто можно увидеть, что продаются саженцы оливковых деревьев на высоких штамбах, ну относительно высоких. Мне, честно говоря, такое не нравится. Опять же, возвращаясь к любимым мной южным ландшафтам, что мы там видим? Оливки растут, как правило, в виде таких толстых, кряжестых таких штамбов, невысоких. А уже над ними поднимается такая шарообразная крона. Вот примерно то же самое хочу сделать и я. Ну и опять же вопрос очень важный. А как, собственно, выращивать оливку? Я все время говорю оливка, это не совсем правильно. Правильно говорить оливковое дерево. Оливки это плоды. Ну, извините. Так вот, как же ее выращивать? Какова морозостойкость оливкового дерева? Ну, в справочной литературе очень часто можно видеть цифры примерно такие. Минус 15 градусов при выращивании в контейнерах и минус 18 градусов при выращивании в открытом грунте. Что это значит? А это значит только одно. Я всегда говорю, прежде чем покупать то или иное экзотическое растение, подумайте, как вы его будете выращивать. То ли в открытом грунте, то ли в контейнере. Так вот, эти цифры, которые я озвучил, минус 15 в контейнере, минус 18 в открытом грунте, говорят о чем? Вот здесь, где я сейчас нахожусь, в Германии, запад Германии, здесь ее выращивают и в открытом грунте, можно увидеть, и в контейнерах. Что касается Запорожья, в принципе, эта температура на нынешний момент вполне подходящая. Насколько я знаю, последние пару зим температура ниже минус 10, минус 11, минус 12, может быть, не опускалась. Хотя за все время жизни, которое я там, 6 зим я там провел, в первые зимы температура опускалась до минус 23 градусов. То есть для оливки это губительно. Но климат теплеет. Тем не менее, если бы я выращивал ее в Запорожье, я надеюсь, когда-нибудь я буду это делать, конечно, я все-таки выращивал бы ее в контейнере. Либо, если вы такой смелый человек, можете посадить в открытый грунт, но это, конечно, все будут эксперименты. Так вот, я бы выращивал все-таки в контейнере. Большую часть года она бы у меня проводила на улице. Солнца, слава богу, температуры высокой в Запорожье хватает, оливка это любит. Ну, а на зиму, наверное, я заносил бы все-таки в какое-то непромерзающее помещение, где температура не опускается ниже ниже 0 градусов. И в то же время не является слишком высокой, потому что оливке все-таки нужен зимой покой. Примерно пару месяцев, декабрь, январь, желательно ей дать покой, то есть низкую температуру, не выше плюс 15 градусов. Можно хранить ее при более низкой температуре, при плюс 5, плюс 7 в подвале, например. И имейте в виду, чем ниже температура зимовки, тем меньше света требует растение. Чем выше температура зимовки, тем больше света нужно. Да, климат меняется, и вполне возможно, что скоро оливковые деревья станут совершенно обычными, а не экзотическими для Украины. Ну, для южных регионов Украины. Кстати сказать, в Украине ее уже, в принципе, давненько выращивать, я имею в виду Крым, и не только южный берег Крыма. Именно в открытом грунте. Поэтому надеемся, что, может быть, даже будем выращивать эти оливковые деревья ради плодов, ну и ради получения вот этого самого масла. И, кстати сказать, из-за высоких температур южные регионы Европы, которые традиционно выращивали оливковые деревья, получали вот это самое знаменитое масло, ну, Испания, юг Испании.
из-за сильной жары эти деревья там страдают. И вполне возможно, действительно, ареал их обитания, промышленное производство будет переноситься в более северные регионы. Может быть, и в Украине. Ну, на сегодняшний момент я вам показал, в общем-то, все. Надеюсь, растение все-таки выживет, приживется у меня. Ну и дальше я вам буду показывать, снимать видео, что с ней делать. Сейчас я отправлю пока еще не на солнце, пока в тенечке, пусть она несколько дней адаптируется. Потом потихоньку буду выдвигать ее на солнце. Все, спасибо, что смотрели. Увидимся.